Швейная машина, головка, мешкозашивочная, 638 класс, 92-го года выпуска. Более мощная машина, чем 38 класс. Имеет бачок для масла, бочонок для масла и рычаг подъема лапки на педаль. Более мощное такое все. Лапка, зубья. Таким макаром здесь открывается, но бэушная машина. Но она живая. Там был установлен механизм обрезки нитки, тут еще был. Поэтому там, ну, его откинули уже раньше. Поэтому я сделал цельную крышку. Цельную крышку и насосов этого. Механизма обрезки уже там нету. Ножи убрали, машина без обрезки ниток будет работать. Но зато есть рычаг подъема лапки, что очень удобно для такой машины. Машина прошита, проверена специалистом. Вот строчка низ, вот строчка вверх. Тут мы видим цепной двухниточный стежок. Машина крутится легко, нигде ничего не болтается. Все отлично. И работала она немного, судя по тому, что шкив красненький и даже такой не сильно и потертый. Так что машина в отличном состоянии.